Всем привет! Делаем костер в лесу зимой. Для начала надо подготовить площадку, очистить ее от рыхлого снега. Да, мы сейчас тут накопали. Собрать сухих Даже веток. траву видно. Если нету бумаги, но есть нож, вы спасены. Что делаем? Кору от дерева, на нее стружку. Вот так вот стружку делаем. Таким вот образом. Стружку сделали. Теперь майонез. Да, теперь пробуем без бумаги. Смотрите, как не горит. Ты что, тут зажигалка не горит? О, я вижу. Зажигалка у меня была в штанах, замерзла. Газ, он не горит. Чуть-чуть. Вот. И то, что мы стружку сделали, ее потихонечку пускаем. Сейчас все потухнет. Сейчас все будет хорошо. Ну, во время процесса стружку можно добавлять. Главное все, чтобы тепло стало. Проверенный способ. Уже много лет так делаем. Никакие газеты не надо, ничего, не бензин. Все легко и просто. В любом лесу всегда есть сухие ветки, даже в дождливом. То есть ветки надо собирать не с земли, а висящие, сломанные висячие ветки. Даже когда дождливая погода, снимаем верхний слой с помощью ножа. И все, внутри древесина сухая. Потом как-нибудь огнивом еще разведем костер. Бля, только не это. Вот. Ой, я вижу огонь. Жар идет. Потихонечку пока добавляем. Не торопимся. Вот постепенно подкладываем веточки. Чуть-чуть. Ну вот и все, в принципе, костер есть. Дальше будет больше. Бля. Ладно. Давай. Все, развели костер, пиздато. Ага.